Всем привет, с вами Лина Малина, и сегодня я буду вас обучать играть на гитаре у Синего моря. Погнали! Бой у нас идет классический шестерка. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Теперь, кстати, он будет находиться где-то тут. Потом у нас идут аккорды. Сначала С, он играется так. Если его сыграть с боем, то получится так. Потом у нас идет аккорд АМ. Играется так. И если играть его с боем, то получится так. Теперь у нас идет аккорд ДМ. Если его сыграть с боем, то получится так. Но сначала я его сыграю, как он просто играется. А теперь с боем. И теперь идет аккорд G или G. Играется он так. Если играть его с боем, то получится так. Можно быстро играть бой, как я. Или можно играть медленно. Вот это я сыграла все по одному разу. Заметьте, пожалуйста, и не делайте ошибок. Смотрите, в куплете играется С, АМ, ДМ и Г по 2 раза. А в припеве, пожалуйста, заметьте, в С и АМ играются по 2 раза, а ДМ и Г играются только 1 раз. И получается у нас куплет вот так. Припев. Вот. А если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем удачи, всем пока. А с вами была Лина Малина.